було б. Бачить, який там люк. Я вам потикати. Оп. Видиш, він там. Водокаки. О элементалиях поговорим. Воздух. Магия воздуха. В чем она проявляется? Ну, например, понятное дело, в всевозможных запахах, в ветре. И дым – это тоже воздух, ветряная магия. Все эти проявления стихии воздуха, и поэтому ветер, например, может нести разрушение и смерть, а может служить человеку в мирных целях, как известно. Ну вот, как с ним подружиться, с магией, и как ощутить это, естественно, при помощи магии воздуха и, например, ветер. Просто разговаривайте с ветром, но именно на улице. Он и дорогу покажет, и от простуды защитит. Такова древняя мудрость. Ветер, кстати, способен очистить от негатива. При этом ритуал, подобно, совсем не хитрый. В ветреную погоду подставьте лицо воздушным потоком и представьте, что они забирают все плохое. И оно уйдет, главное, чтобы не продуло. Ветер переносит и информацию. Кроме всего прочего, ветер считается проводником стихии. Он соединяет и сглаживает отношения. С ветром нужно общаться, конечно, осторожно. И не забывать, что даже помогая вам, он остается свободным. Он будет всегда независим от вас. Не думайте, что вы способны его подчинить. Только надейтесь на взаимодействие с ним и благодарите, используя. О полезных некоторых свойствах воды. Есть такое понятие громовая вода. Известно, что дождевую воду, как говорят знающие, собранную при грозе, мастера использовали для различных нужд, и как при помощи грозовой воды можно было закрыть свой дом от врага и нежелательных людей. Читают на воду, собранную в грозу, следующие слова. Не знаю, друзья, стоит ли вам их повторять, но услышьте. Может быть, вам дано такие свойства и такие возможности к их употреблению. Гром гремит на небесах, сотрясается вся подвселенная. Так потряси сильным потрясением от неба до земли моих врагов. Тут называешь имена. Не дай им, супротив меня идти, не дай им козни мне чинить, вредить и зло творить. Пусть потрясет их сила Твоя, что от неба нам дана, на ныне, на века и на всю жизнь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь, аминь, аминь. В заговоре используется слово «жизнь», а не «жизнь». Читают 7 раз, потом этой водой протирают окна, все двери в доме и в конце протирают входную дверь. Вначале внутри, потом затем снаружи. Воды выливают на дорогу, туда и оттуда идут молча. Ваш враг от вас отстанет, считается. А если задумают что-либо против вас, получит наказание. В воскресенье этот метод, однако, не используют.